У нас очередная переделка кирпичной ямы. Покажите, пожалуйста, что внутри происходит. Будем углублять еще на 2 метра ее и выставлять 5 колечек метр 20 диаметра. Это так. Ну, по ходу дела будем показывать. Первым нам Снимаешь, да? Да. В первую очередь нам надо разобрать эту плиту, разрезать все железо. Уже буду опускаться, смотреть, что там происходит. Так, вот мы уже мы, я спустился в яму. Сейчас померяем глубину сюда, чтобы понимать, сколько нам докапывать. Вот такие у нас проблемы. Видите, кирпича сколько вывалилось. Тут у нас уже конец. Я так понял, что кирпичик поставили сюда, так что вроде бы не опасно. Что это такое? Не знаю, потом в конце достану. Вроде бы не опасно должен стоять. Но вот этот момент опасненький, тем более у нас стоит установка. Сразу там. Вот это у нас собачка сюда была, тоже упала. Так, немножко очково, так сказать, стало копать. А штуки трясутся, видите. Нашли мы запалы с этой штуки. Ой, гранату. Не знаю, сейчас будем, будем звонить. Эфочка, видите. Куда-то не положим даже. Не разорвало на четыре части пальчики новые почистили гранаты ну, во никто лес не будет сейчас приедет МЧС МЧС приедет посмотрят даже куда вот так вот да приедет я думаю что они заберут и все так что у нас МЧС забрали гранату сказали выровнять и все и закапывать это все дело то есть я залез уже как видите выровнял. но ровное сейчас выставим вместо 5 колец 4 колечка что там внутри осталось неизвестно мы полметра сверху земли накидали сейчас накидаем еще щебня выставим колечко и в принципе врежем трубу и будет у нас на сегодня готово